А сейчас я вам покажу, как я храню вот, вот такую лозу длинную, побеги вот, в течение зимы для нарезки черенков и выращивания саженцев. покажу вам, как я храню черенки в течение зимы вот, в целохвановом мешке. Понятно, что пучки лозы обязательно должны быть бирочки. Бирочку лучше всего вот. сделать металлическую. Это бирочка с пивной банки. На ней можно, использованной широкой ручкой написать название сорта. Вот. До, очень желательно и продублировать. Всякое бывает, вдруг она спадет. Поэтому я еще и вот таким путем. Вот. Напечатано на принтере, на скотче. Вот оно плотно приклеилось и, собственно, даже в течение года вот оно не размокает, это как, как продублировано. Вот они нарезаны более длинные. Вот. Я беру обыкновенный мешок для засолки помидоров, овощей. Вот. Плотно складываю. Вот. Все зависит от осени. Если осенью в течение недели вот, идут такие облажные моросящие дожди вот вымачивать их и не нужно но конечно если осень такая как в течение трех месяцев не было дождя то вымачивать обязательно вот вымачивать даже до трех суток вот потом обезвреживают в 5% растворе железного купороса но я его обычно осенью время мало вот, я на хранение ставлю их без обезвреживания. А в течение зимы, вот, чем предпочтительнее такой метод хранения, вы можете контролировать свои саженцы в течение зимы, посмотреть, вот, какая влажность. Влажность мешки проще всего определит вот по такому признаку. Вот. Изнутри должна быть роса. Значит, влажность оптимальная. Если росы нету, значит, они подсушены. Зимой время больше, я их вытаскиваю из мешка, у меня специальная емкость есть, заливаю туда 5% железный купорос, одновременно я их обезвреживаю, и они намокают, высушить их уже зимой такой возможности нет. Просто стряхнуть, поставить в течение дня. Они подсохнут. И потом опять мешок поставить. И вы увидите, что влажность сразу их повысилась, появилась роса. А бывает такое, что роса стекает. Значит, влажность высокая. Тогда нужно их вытянуть, расставить и проветрить. Поэтому нужно в течение зимы за ними наблюдать, контролировать и принимать меры. Вот. Иногда бывает такое, такое, что достаточно взять баночку с подгорчицы, налить полбаночки воды вот, и на шпагат или на проволочку вот, опустить где-то до центра мешка и пусть там побудет. Со временем вы увидите, что появится роса, влажность, она испаряется влага. Вот, для проветривания в мешок обязательно нужно вот, увязать вот такую трубочку. Вы плотно его завязали, и вот оно должно проветриваться. Вот так я храню лозу для саженцев. Вот, если кто-то привык, и у него получается лучше э, другим путем. Пожалуйста, это дело каждого любителя. Что лучше получается, так нужно и делать. Вот это, собственно, и весь мой секрет. Спасибо, Василий Дукимович.